Добрый вечер. Вы смотрите программу «Якутия в деталях», проект «Мой доктор». С вами Иван Луцкан, главный врач Якутской республиканской офтальмологической больницы. Невролог – это один из основных специалистов для детей с самого рождения. Впервые ваш малыш встречается с детским неврологом еще в роддоме, потом плановые осмотры в рамках проведенной диспансеризации в месяц, в 3, в полгода, в 9 месяцев при наличии показаний, затем в год. Сегодня у программы «Якутия в деталях» не просто невролог, а невролог-эпилептолог. Это узкая специализация, которая позволяет работать со сложными случаями, помогать детям и их родителям справиться с таким серьезным недугом, как эпилепсия. В гостях сегодня у нас Наталья Емельяновна Бубякина, невролог-эпилептолог. Правильно же? Правильно. Детский. Добрый вечер, да, Наталья Емельяновна. Наша программа так как носит такой просветительский характер для широкого круга населения. Давайте расскажем нашим телезрителям о том, какие задачи стоят в первую очередь в целом перед неврологом и какое обучение нужно пройти, чтобы заниматься именно вопросами эпилепсии. Перед неврологом задача состоит в том, что вовремя увидеть неврологическую патологию у детей, вовремя обследовать, выставить диагноз и начать лечение. А конкретно, например, у меня как невролога-эпилептолога это диагностическое, обследовательское, лечебное и диспансеризация детей. В Якутской городской больнице кабинет невролога-эпилептолога уже работает давно, начиная с детской городской больницы с 2001 года. И туда обследовали все дети, городские дети и республиканские. А в связи с переименованием теперь эта функция продолжается в Якутской городской больнице номер 3. И обследование ведем не только в Якутской городской больнице детей с эпилепсией, но и всего города. А вот для того, чтобы получить вашу специальность, вы какое обучение дополнительно? Как детский невролог-эпилептолог, естественно, педиатрия, потом детская неврология специализация и более узкая, как детский невролог-эпилептолог по эпилептологии. Видимо, где-то за пределами. Да, это все эти курсы в центральных вузах, эпилептологических центрах Москвы, в основном Москвы. Давайте теперь немножко уже про сам диагноз. Эпилепсия все-таки это суровая болезнь, она откладывает отпечаток и в целом на жизнь ребенка, и может и на последующую его жизнь. И у малыша должен быть определенный образ жизни. Все-таки что такое диагноз эпилепсии и как с ним жить? Эпилепсия – это заболевание головного мозга. То есть, если заболевание головного мозга, оно накладывает отпечаток на все развитие ребенка. Но не всегда, например, эпилепсия вызывает задержку развития, да? Некоторые формы эпилепсии не вызывают задержку развития. Это все зависит от формы, клинической формы эпилепсии. А вообще, что это за заболевание? Почему причины? Из-за чего оно возникает? Это повышенные нервные импульсы, нейрогенный очаг образуется в головном мозге. И этот импульс вызывает эпилептический припадок. И у кого какая частота, насколько длительность, это все зависит тоже от формы. Причины тоже разные. Бывают идиопатические, генетически обусловленные, структурные, инфекционного генеза, посттравматические. В основном так. И генетические формы эпилепсии. Если взять тех детей, которых вы обследуете, в том числе на базе Якутской городской больницы, на ваш взгляд, основной лидирующей причиной все-таки какая является? Наверное, фокальная форма эпилепсии. Это она бывает из-за структурных изменений в головном мозге. На втором месте генетическая наследственная обусловленность. И на четвертом и так далее, посттравматические, инфекционные. И неизвестная этиология, конечно, она тоже не отбрасывается. Иногда невозможно выявить именно четкую причину эпилепсии. Если взять наши суровые климатические условия Якутии, жаркое лето, холодная зима, есть какая-то взаимосвязь с течением эпилепсии или не улавливали? У детей, страдающих с эпилепсией, весеннее, осеннее время более обострение приступа эпилепсии отмечается. Видимо, эта сезонность все-таки характерна.
Ну, тут с чем можно сказать? С какой-то солнечной активностью? Ну, все равно, как заболевание головного мозга, это не только же метеозависимость у ребенка, вегетативная дисфункция все-таки тоже страдает. И, видимо, все это тоже накладывается на течение эпилепсии, и, возможно, ну, вот с этим связано. Ну вот иногда бывают у детей судороги во время повышения температуры тела, да, и многие родители начинают беспокоиться, а не диагноз ли у ребенка, вот как быть в этом случае? Ну, есть понятие, конечно, да, фибрильные судороги, которые происходят у ребенка при повышении температуры 38 и выше. Но опять же тут, видимо, имеет фон изначальной нервной системы, потому что многие дети заболевают с температурой, но не у всех детей судороги случаются. Значит, если эти судороги повторные, значит, надо обследовать, и настороженность какая-то должна быть. Потому что, как в мировой практике, по статистике, считается от 30 до 50% эпилептиков имели в детстве вот такие фибрильные судороги. Ну, по разным данным, разные цифры. Ну, процентами встречаемости. Да, вот мы, кстати, поговорили-то, что такое эпилепсия, да, но не характеризовали ее, да, какие основные клинические признаки. Ну, вот видно, вот у человека эпилепсия, да, потому что, ну, чаще всего у обывателя он вот упал, начинает что-то вот дергаться, ну, скорее всего, эпилептик. А какие еще вот есть клинические Да, признаки? ну, у некоторых может как с замедлением речи, с застыванием. Иногда, вот, например, у детей абсенсная форма, ребенок на несколько секунд отключается. И, например, со стороны учителя к родителю может быть, что ребенок плохо пишет диктант, не дослышивает, не понимает. А порой случается, если все это выяснить, оказывается, это форма абсенсного течения эпилепсии, когда ребенок просто на несколько минут отключается. Естественно, вот слова диктанта он не до конца прослушивает, и задания тоже так же не прослушивает, как будто рассеянный, и ухудшение в учебе. И это все выясняется естественно, при диагностике, при обследовании, электрофизиологических обследованиях головного мозга. Ну, это вот абсанс. А вообще в целом классическое клиническое течение как проявляется? Ну, с нарушением сознания бывают эпилептические судороги и без нарушения сознания. Потом тонические общие приступы судорог, клонические и общие генерализованные, ну, по всему телу судороги. Ну, не всегда вот классический с пеной изо рта, с загибанием, как в кино показывают, да? Ну, мелкие судороги, подрагивания с нарушением и без нарушения сознания. Но это все подтверждается это эпилептические или неэпилептические при обследовании. И вот такие судороги, возможно, могут быть первопричиной не эпилепсия, а, например, опухоль головного мозга. Это впервые проявляется, например, у человека с судорогами с потерей сознания. А при обследовании более детальном, при МРТ головного мозга, да, обнаруживается, например, образование опухоли головного мозга, которая вызвала эпилептизацию, нейрогенную активацию головного мозга. А что нужно делать, если ты увидел, что вот у человека случился эпилептический припадок? Ну, тут уже, если, конечно, градация, взрослый или ребенок, мне кажется, в принципе, первая эта помощь, она везде одинаковая. Ну, главное, вот, чтобы голову надо изолировать, чтобы травматизации дальше человек не получил. Вот. И в зависимости, где это произошло, ну, как раньше тоже люди все думали, надо искусственное дыхание, да, ложку в рот, чтобы это, или остановка сердца, ну, массаж сердца, вот такое все не применяется. Эпилептический приступ – это как разряд, он начался и должен закончиться. И наклонить надо голову, ну, чтобы рвотными массами, ну, в зависимости, как приступ протекает. И засечь надо время, если уже продолжительные приступы, уже по поводу скорой. Но если на улице встречаются, конечно, люди сразу вызывают скорую. Или дома, если продолжительный приступ. Конечно, если первый приступ, все родители уже напуганы. А если это уже который раз, уже родители знают, насколько этот приступ нынче будет, как продолжаться, да, уже оценивают. И когда вызывать, не вызывать, это уже родители уже сориентированы. И мы на консультации это тоже все объясняем.
Что необходимо иметь человеку при себе, если он знает о том, что у него все-таки... Ну, в развитых странах считается, надо иметь браслетик, да, где все записано: фамилия, имя, отчество, дата рождения, форма эпилепсии и какие препараты получает. Но никто вот такие браслетики или записки или, ну, как-то не носит, наверное. Или, но все-таки указание должно быть. А вот палочка деревянная с собой? В смысле, как деревянный? Ну, чтобы, если что, между зубов ставить. Чтобы... А нет, это категорически уже все запрещено и не применяется. Нет, такого нету. Потому что я помню же, что вот когда-то там давали такие советы, что вот как раз Сдерживать сам приступ эпилепсии тоже не положено. Приступ начался, и он должен сам закончиться. Но если это продолжительное, с задержкой дыхания, нарушением сердечной деятельности, это все протекает. Ну, естественно, это скорая приезжает, да, и расценивает. Опять же, не всегда они госпитализируются. Приступ прошел, и все. И тут уже не предугадать, когда следующий приступ будет, а может, через год будет этот приступ. И выяснить надо, при каких обстоятельствах, а может, он пропустил ежедневный прием препарата, или до этого не выспался. Ну, причины. Или у взрослых часто оно связано с употреблением алкоголя. Медицина все-таки не стоит на месте, и специалисты проходят обучение. Вот как изменились подходы в вашей работе, ну, может, за последние 5-10 лет? Ну, когда я первый раз устроилась на работу в детской городской больнице, там у них уже был видеоаппарат, видео-ЭЭГ-мониторинг. Более длительность записи во время сна, с захватом всех фаз сна, потому что эпилепсия, особенные признаки, они проявляются изменением форм электрической активности головного мозга. Но это как кардиограмма деятельности сердца, это электроэнцефалограмма биоэлектрической функциональной активности головного мозга. И с другой стороны, вот в стандарт обследования эпилепсии всегда входит видеоэлектроэнцефалографическое обследование, то есть все поликлиники, во всех поликлиниках люди с эпилепсией есть, все они должны проходить вот этот видеоэлектромониторинг длительный. Но это, естественно, не проводится. В детских поликлиниках проводится только в нашей поликлинике. Поэтому получается, что вот с 2001 года, как открылся кабинет, ради прохождения этой видео-ЭЭГ, все городские дети по записи, по программе «Медведь» записываются к нам. И также вот этот мониторинг проводится у нас в психоневрологическом отделении в Национальном центре медицины. Вот, все-таки нехватка есть. Ну, а вообще, вот если не брать в расчет видеомониторинг, все-таки основным диагностическим подтверждением эпилепсии это будет энцефалограмма. Да, электроэнцефалограмма. Кроме этого, что еще необходимо? Ну, сейчас уже МРТ головного мозга во всех поликлиниках оно проводится. Это стандарт обследования всех видов и непонятных случаев судорог уже входит. Когда непонятные судороги, компьютерная томография. Если в эпилепсии подозреваем, МРТ головного мозга обязательно должно проводиться, чтобы исключить очаговость, образование, первопричину выяснить. А есть какие-то уже доказательная база, что на МРТ видны какие-то очаги поражения при эпилепсии? Или же все-таки их не видно на МРТ-исследовании? Конечно, видно. При фокальных формах глиозы это видно это все, если очаговость это все. Конечно, видно. То есть видно. То есть, да. в принципе, можно... Ну, не во всех формах эпилепсии, конечно, то есть да. Не все, но при каких-то есть все-таки. А можно ли как-то предсказать, вот будет ли у ребенка склонность к выявлению эпилепсии, когда еще женщина забеременена? Вот вы говорили генетические факторы. Да. Есть ли исследования по гену, какому-то патологии определенного гена? Да, генетические обследования проводятся, и в последнее время многие мутантные гены находят. И если, например, беременная женщина уже страдает эпилепсией, конечно, есть вероятность развития у ребенка. И такие мамки всегда приходят на обследование, если ребенок уже развивается, если уже фибрильные судороги уже начались у такого ребенка, естественно, сразу их отправляют к нам на обследование по поводу диагностики, или это уже эпилепсия начинается, или
какую-то настороженность надо иметь или не надо иметь. Но опять же, вот профилактического лечения эпилепсии нет. Если даже вот мама страдала эпилепсией, да, ребенку профилактические противоэпилептические препараты не назначаются. Это все. Ну вот как раз, да, вы сказали про препараты. А какие препараты сейчас используются в лечении эпилепсии? Противоэпилептические препараты, все по клинической рекомендации, по формам эпилепсии, да. Есть препараты первого поколения, второго поколения, третьего поколения. Но опять же надо учитывать, что не все препараты, которые взрослым рекомендованы клиническими рекомендациями, да, они разрешены, не все препараты разрешены детям. Опять же, мы работаем по стандарту, по клиническим рекомендациям лечения эпилепсии именно у детей. Можно ли раз и навсегда вылечить эпилепсию? Если ответ нет. Да, вот если, ну я всегда хочу успокаивать родителей, если вот эпилепсия ребенок на первом приеме, это, конечно, всегда стресс, это трагедия для родителей. Есть данные, конечно, да, и по некоторым формам и так далее, 85% эпилепсии полностью излечивается. Но, конечно, есть некоторые формы эпилепсии, которые пожизненно. И в связи с этим я даже вот родителям говорю, вот если сахарным диабетом ребенок заболел, да, то это как бы на всю жизнь пожизненно. А то, что если у ребенка вашего сейчас приступ эпилепсии, если при правильном подборе, полностью излечение, ремиссия может наступить. Массаж насколько помогает? Массаж это вообще-то не входит в стандарт лечения эпилепсии. Массаж, он входит в другой стандарт лечения при неврологических заболеваниях у детей, естественно, с ДЦП, да? Естественно, тут без массажа нет. Разные формы парезов, да? Естественно, тоже тут без массажа никак. Дистонии мышечных и так далее. А эпилепсия массажем тут не входит. Не входит. Ну, учитывать надо, конечно, сопутствующие заболевания. Не всегда бывает эпилепсия в чистом виде, да? Часто бывает эпилепсия у детей с ДЦП. Это у них уже, они уже родились с поражением головного мозга. Естественно, у этого ребенка эпилептизация или эпилептические синдромы у ребенка есть. Тут опять же учитывается, когда вот, ну, частота, характер приступов было, это не значит, что ребенок с эпилепсией никогда не должен получать массаж, такого нету. Спасибо. Я напомню, что у нас сегодня в студии была Наталья Емельяновна Бубякина, невролог и эпилептолог Якутской городской больницы номер 3. Хочется пожелать вам удачи в вашем нелегком труде, чтобы процент полностью вылеченной эпилепсии был выше 85%, и чтобы мы все с вами чувствовали себя здоровыми и счастливыми. Ну а мы продолжаем нашу программу. Оставайтесь вместе с нами. Добрый вечер. Я напоминаю, что вы смотрите программу «Якутия в деталях», проект «Мой доктор». С вами Иван Луцкан, главный врач Якутской республиканской офтальмологической больницы. Порой к самому большому и самому тяжелому органу человеческого тела, коже, наблюдается самое несерьезное отношение у пациентов. Что-то зачесалось, что-то покраснело, многие ждут, когда пройдет само, или берут в аптеке первую попавшуюся мазь. Почему так делать нельзя и какое значение имеет кожа для всего организма, мы поговорим с моей гостьей. И в нашей сегодня виртуальной студии находится врач-дерматолог Якутского кожно-венерологического диспансера Любовь Корякина. Добрый вечер, Любовь Иннокентьевна. Добрый вечер, Иван. Ну, давайте разберемся, как правильно поставить диагноз врачу-дерматологу. Достаточно ли просто взглянуть на участок кожи или всегда нужно назначать анализы? Да, ну, дерматологи, мы работаем глазами, да. Это общий осмотр, да, наружный. Мы ставим предварительный диагноз, а потом уже вспомогательные методы. Лабораторная диагностика, да, дерматоскопия, консультация смежных специалистов, да, для выявления причины или других сопутствующих заболеваний. И вот так и выстраивается план лечения и диагностики. Вот с кожными проблемами к врачу идут по факту их лечения, после появления проблем. Получается, что профилактики не существует? Ну, заболел, уже пришел, все. Да, в основном так. Вот наш кожно-вен-диспансер в основном обращается уже с заболеваниями. Да? Есть проблема, пришли, обратились. А профилактика — это уже конкретно каких-то нозологических форм.
кожных заболеваний, как мы знаем, очень много. С какими симптомами надо сразу обращаться к врачу? Вообще, при первичных проявлениях каких-то там пятен, высыпаний, зуда, каких-то образований, всегда надо в первую очередь, да, обратиться к специалисту. Я вообще не сторонник того, чтобы люди занимались самолечением. Да? Все практически кожные заболевания начинаются с пятен. Да? Вот то, что видит пациент, то, что видит доктор, это разные вещи. Поэтому нужно обратиться к специалисту и получить уже адекватную консультацию. Вот все-таки мы живем в серьезных климатических условиях, особенно зимой, летом, ну, тоже солнце светит достаточно ярко, воздействие на кожу есть интенсивное, как холодовое, так и солнечное, ультрафиолетовое. Возможно использование каких-то защитных кремов. Вот что бы посоветовали зимой, летом? Действительно, наши климатические условия не совсем подходят для наших, например, пациентов с хроническими дерматозами. Да? Мы им назначаем специальные уходовые средства, защитные, эмолленты. Зимой поплотнее, летом более легкие текстуры. Да? Они нам очень помогают. Рекомендации даем по увлажненности. Например, у нас 8 месяцев отопительного сезона, дома жарко, сухо, влажности совсем нету. Да? Поэтому по этой части, да, профилактику, можно сказать, проводим. Ну вот, может быть, какие лучше всего крем использовать, там, не знаю, на водной основе, на жирной? Смотря какая нозология, да. У нас есть острый период, да, подострый период, хронический период. Вот по этой всей стадии доктор назначает, да, у кого-то будет жирная мазь, у кого-то будет более легкая текстура, да, например, летом, например, да, и маленьким детям острый период, совсем легкая, например, текстура в виде эмульсий, да, это тоже доктор сам по клиническим проявлениям назначает. А вот сам по каким-то своим ощущениям я могу что-то? Ну, что-то да, по ощущениям, конечно. Если у вас такой патологии хронических дерматозов нет, если просто беспокоит сухость кожи, конечно, вы можете купить эмоленты, да, кремовые текстуры, более плотные вы можете зимой применять, да, когда сильно сухо. Там составы сейчас очень много эмолентов, да, гипоаллергенных, всяких парабенов, без всяких красителей, отдушек, да. И их очень много спектров. Но конкретно препараты я не буду рекламировать. Ну, понятно, да. Да. Насколько возможности сейчас для диагностики расширились за последние десятилетия? Ведь в 80-х даже дерматоскопа-то нормального-то не было. Ну да, сейчас дерматоскоп нам очень помогает. Да? Это наша палочка-выручалочка. И при ДИВ-диагностике, да, и при выявлении каких-то там новообразований, рака кожи, да, даже при чесотке мы его используем, да, поэтому дерматоскоп нам очень помогает. Были вот какие-то случаи, может быть, в памяти, которые прямо вот врезались, запоминающиеся, что-то было в истории? Вам веселые, наверное, сказать? Да, можно веселые. Ну, каждое лето у нас бывают пациенты, 2-3 пациента, да, которые вот родители. Я на детском приеме сижу в КВД, поэтому я про детей сегодня буду больше говорить, да, и приходят и показывают. Да, это обычно локализуется на шее, за ушных складках, да, сероватые чешуйки, плотные, родители встревожены, приходят, говорят, что это, да, и мы такие спрашиваем, ну, когда мылись, то все, да, они такие, моемся, ничего не отходит, оттирали, это все сохраняется. И мы берем спиртовую салфетку, да, аккуратненько все это делаем, и это оказывается, конечно же, грязь. Ну, мы на позитивной ноте расходимся, родители счастливы, что это никакая не болячка, да, и мы тоже рады, что никого лечить не надо. Ну, да, соблюдать гигиену — это тоже очень важный вопрос. Атопический дерматит или диатез — заболевание, которое получило достаточно широкое распространение, и люди старшего поколения раньше атопического дерматита, ну, говорят, было в разы меньше. Сейчас все-таки его стало больше. Причины возникновения этого недуга, в том числе и у детей. Да. Ну, атопический дерматит — это аллергическое заболевание, да? Оно проявляется интенсивным, мучительным зудом и хроническим воспалением кожи. Это мультифакториально. Мульти — это много факторов. Одним из важных факторов это является генетическая предрасположенность. Генетика, мутация, да, на фоне генов. Поэтому и при лечении такой золотой пилюльки вот дал
и все прошло, такого нету, потому что тут очень сложный механизм, да, это аутоиммунный процесс. И наши предки, там, старшее поколение, естественно, они не жили в таких условиях, как мы сейчас, да. Весь мир прогрессирует вместе с этим, и мы знаем, что экология наша тоже портится, да. Это играет важную роль, и питание наше, да, и наш образ жизни, то, что мы в повседневной жизни пользуемся всякими химикатами, моющими средствами, парфюмы, дезодоранты. Вот это вот все накапливается, и на уровне иммунной системы идут очень много изменений. Да? Вот это провоцирующие факторы и приводят к этим заболеваниям. Да? То есть генетическая предрасположенность и много-много внешних факторов, которые дают пуск этому заболеванию. То есть, по большому счету, ну, защититься прямо от атопического дерматита невозможно или предугадать, что он возникнет тоже? 100% нет. Да? Профилактировать, сделать так, чтобы уменьшить контакт с аллергенами, возможно. Чтобы не провоцировать, да, по крайней мере? Провокационных мероприятий было меньше. Да? Как он проявляется, в первую очередь, атопический дерматит? В основном в младенческом возрасте. Да? Первый дебют — это первые месяцы жизни ребенка. При хорошем сценарии, где-то к 2 годам, оно идет саморазрешению. Это у большинства случаев. Да? Но, к сожалению, бывают и неблагоприятные, да, сценарии, когда идет уже атопический марш. Да? Другие аллергические заболевания. То есть оно переходит к аллергическому риниту, аллергическому конъюнктивиту, да, и бронхиальной астме. Бронхиальная астма — это тяжелая, да, форма. Бывает такое, что атопический дерматит стихает, а все другие вот эти аллергические заболевания проявляются. А бывает такое, что все вот эти аллергические заболевания и вовсю цветут, имеют хроническое течение, непрерывно рецидивирующее, тяжелое течение, которое приводит к инвалидизации пациентов. Можно ли посещать бассейн с атопическим дерматитом или все-таки с хлорка и содержащие очищающие вещества может спровоцировать? Да, тут условия. Тут должно быть ремиссия длительная, да, и под прикрытием эмолентов. Вот сейчас в нашем дерматологии очень много времени и внимание уделяется на эмоленты, да. Порой родители не понимают важность. Ну, крем, да крем увлажняющий, да, и что из этого дорого стоит, помазал и в период обострения, а потом бросили. А на самом-то деле даже вне обострения кожу надо восстанавливать, да. У пациентов с атопическим дерматитом у них нарушен кожный барьер. Да? Они вот кожа, влагоудерживающая способность, она нарушена. Да? Там есть микротрещины, в которые проникают бактерии, вирусы, те же аллергены и бытовые и химические агенты. Да? Вот эту кожу надо восстанавливать, и вот этот вот нарушенный слой, как пленочку, да, все равно обрабатывать, даже если нет обострения. Вот под таким прикрытием примерно можно посещать бассейн. Со стрессом атопический дерматит как-то связан? Переезды, различные климатические условия. Да. Сегодня в холоде, завтра в тепле. Ну, все болезни у нас от стресса, да? А при атопическом дерматите это порочный круг. Да? Стресс приводит к обострению, и обострение приводит к стрессу. Поэтому тут надо и еще и с психотерапевтом, да, с психологами в школах, да, с детьми вот поработать, чтобы вот эту социальную адаптацию пройти, какие-то упражнения для расслабления, да, чтобы зуд уменьшить, специальные есть дыхательные упражнения, да, чтобы успокоить, расслабить пациентов, когда идет период обострения. Часто атопический дерматит проявляется в младенчестве. Да. И мамы используют присыпки, кремы, мази, там, масла различные и так далее. Все-таки какой совет маленьким совсем грудничкам, чтобы... В период новорожденности сухость, да, незначительная. Это физиологическое явление.
Вот это тоже надо восстанавливать, да. У нас вот эти эмоленты, которые мы назначаем, они идут с рождения, они совершенно безопасные, да, увлажнять кожу надо. А вот с пациентом с атопическим дерматитом особенно, да, вот все-таки с атопическим дерматитом даже по уходу надо обращаться или к педиатру, или к дерматологу, да, чтобы подобрать тот эмолент, который им нужен. Эмоленты тоже разные бывают, да. Про уход в младенческом возрасте, если это здоровая кожа, это, естественно, купание, гигиена ребенка, да. Надо использовать, если чувствительные зоны под подгузник, если там краснеет, крем под подгузник, да. Их безрецептурные в аптеках есть хорошие препараты, да, например, тоже не буду рекламировать, да, хочется, но не буду. Обращайтесь на прием, все это клинически смотрится и назначается именно в конкретной ситуации. Потому что бывает, что опрелость, да, родитель думает, что это опрелость, а на самом-то деле там кандидозная инфекция складок, да, поэтому я всегда за то, чтобы пациенты обращались вовремя и получили адекватную терапию. Как часто нужно купать малыша? Малыша. Ну, ежедневное купание приветствуется, но у нас условия разные, да, в деревнях это бывает сложно, гигиена так важная, да, каждый день купание. А при атопическом дерматите там есть свои условия, да, температура воды не выше 34, да, купание в ванне не более 10 минут, да. После купания в первые минуты сразу надо нанести эмоленты, да, и ни в коем случае нельзя использовать грубые полотенца, да. Вот это условие, бережное отношение к коже ребенка, они очень важны. С какими сложностями сталкиваются пациенты с атопическим дерматитом, если речь идет, например, о школьниках? Социальная адаптация. Психоэмоционально вот детям трудно. И другие дети тоже жестокие бывают, мы все это знаем, да, они не понимают, да. Тут важную роль играют и родители, и учителя, да, чтобы помочь ребенку в социальной адаптации, да, и школьные психологи вот здесь должны тоже, да, сыграть роль, да, наблюдать за этим ребенком, да, как идет адаптация. Процесс хронический, периоды обострения очень даже часто бывает, на видных местах бывает высыпание, да, поэтому вот здесь вот очень нужна помощь взрослого населения ребенку. Ребенок, он сам этого не понимает. Порой вылечить атопический дерматит при помощи мази и кремов достаточно проблематично, и назначается уже гормональная терапия. Вот в каких случаях она назначается, как долго она длится и какой у нее эффект? Ну, про гормоны начнем с мазей, да. Препаратом выбора номер один при обострении кожного процесса, да, являются гормональные мази, да. Мы их применяем очень часто, да. Они у нас сейчас безопасные, да. У нас есть мази и крема, которые используются с 4 месяцев. У нас есть комбинированные мази, да. И поэтому есть понятие у некоторых родителей фобия, да, гормональным мазям. Поэтому мы объясняем то, что это безопасно, под контролем врача, именно по тем вот клиническим проявлениям, какие есть. Еще применяем системные кортикостероиды. Да? До недавнего времени это был единственный препарат, который снимал обострение кожного процесса у взрослых и у детей. Но мы знаем, да, что у него есть ряд побочных эффектов. Это со стороны желудочно-кишечного тракта, да, сердечно-сосудистой системы и эндокринной системы. Но медицина не стоит на месте, да. У нас в арсенале появился биологический препарат, да, Дупиксен, который разрешается детям 6 лет, и сейчас очень благополучно все это лечится, да. Ну, естественно, там идет подбор пациентов, не все туда идут, да. Это пациенты с непрерывно рецидивирующим хроническим тяжелым течением. Общение с животными насколько может или снизить риск атопического дерматита, или наоборот его повысить? Категорически против. Как и все аллергологи, чтобы если дома хоть один аллергетик есть с аллергическими заболеваниями, никаких животных.
Мгм. Ну вот если взять еще в целом, да, уже такой, наверное, общий вопрос, связанный с детской патологией, вот количество обращений к вам в первую очередь с чем заболеваниями кожными у детей? Аллергический дерматит различного характера, да, атопический дерматит, пиедермия, бактериальные, да, поражения кожи, ну и псориаз. Мгм. Если взять все-таки, вот, ну, исходя из вот той структуры заболеваемости, которую вы озвучили, что поддается нормальному лечению и на каких ранних стадиях? Поддается быстрое лечение, конечно же, бактериальные инфекции. Да? У нас очень много спектр антибактериальных мазей, которые хорошо работают. Обычный аллергический дерматит очень хорошо лечится. Да? Ну вот атопический дерматит и псориаз — это все-таки хронические и генетические заболевания. Да? Против генетики не попрешь, все равно периоды обострения, улучшения все равно есть. Да? Мгм. А вот если взять все-таки сезонность, у нас есть какая-то там Есть. весна, осень? Есть, да. У кого какая? Так, ну в основном у всех хронических, например, да, у атопического и у псориаза это осенне-весенний период. Да? Зиму тоже они не очень хорошо переносят, да, ввиду того, что у нас тяжелые климатические условия, все время в одежде, трение, да, кожа мало дышит, да, и так сухо, и тут все время в одежде, не успевает увлажняться у нас, да, с утра до вечера, кто работает, кто учится, да, по этой части сложности, конечно, есть. А пиедермия у нас, конечно, летний период. Дети бегают, прыгают, Бегают, падают, царапаются и купаются, начинаются да. инфекции. Спасибо большое за то, что уделили внимание и нашим телезрителям, и в целом программе, и подошли к нам сегодня вечером. Я хочу напомнить, что мы сегодня вели диалог с Любовью Иннокентьевной Корякиной, врачом-дерматологом нашего якутского кожно-венерологического диспансера. Говорили в целом о заболеваниях кожи, в первую очередь наших детей, уделили внимание атопическому дерматиту, как о той патологии, которая очень важна в плане диагностики и своевременного обращения, и назначения адекватного лечения. Я благодарю еще раз Любовь Иннокентьевну, что она нашла время и подошла. Пожелаю успехов в вашей работе, чтобы наши Спасибо. детишки меньше болели пиедермиями, чтобы обращались своевременно и, соответственно, своевременно выздоравливали. Ну а на этом выпуск нашей программы «Якутия в деталях. Мой доктор» подошел к концу. Смотрите нас по будням в 19:15. Также смотрите повтор на канале «Якутия-24». Мы рассказываем о том, чем живет здравоохранение Якутии. И, конечно же, в конце программы традиционно желаю каждому из вас здоровья, успехов и хорошего настроения. До свидания.